Пока. Да иду. Кто здесь? Кто-то есть? А я люблю играть. Играть. Да. Я тебя. Нет, ты любишь играть? Да. Я тоже. Честно. Давай ты будешь жертвой. А давай ты будешь. Нет, я не люблю быть жертвой. Я тоже. Нет. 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 Ты так? Я еще вернусь. Не сегодня, так завтра. Уйди. Дай. Просто пусти. Я не отпущу. Я не по-настоящему. Что-то случилось? Слышишь? О, боже мой. Алло. Да. Пожалуйста. Ты же только что была мертва, дочь. А я люблю играть. Давай поиграем. А во что? Смерть. Спит. Нет, давай лучше в куклы Я поиграем. не люблю куклы. Ты будешь жертвой. Хорошо? А может, жертвой станет кто-то другой? Нет. Я хочу, чтобы именно ты была жертвой. Ты не моя мать. Ты мне никто. Что? Я тоже люблю играть. Ты теперь знаешь, кто я. Нет, возьму что-то другое. Я тебя не пущу. Ты все время это скрывала от меня. Зачем? Не подходи ко мне. Не подходи ко мне. Не подходи ко мне. Ты знаешь, я тебя люблю, но не так сильно. Помнишь, я тебе ее подарила? Да. Так вот, не помогала мне. Ты знаешь, что ты делаешь. Странно, да? Постоянно с языком. Мама. Мамочка. Что за кукла странная? Мама.
Нет, Значит, ты знаешь, что будет. я тебе не верю. Беги. Пожалуйста. Пока время не... Ты же знаешь. А я сильнее. Сильнее, сильнее. Как смеешь. Я смею защитить себя, свой род. Если ты... Мама. Убивай меня. Убей. Убивай. Убивай. Убивай меня. Да. Да. Если ты хочешь выжить, чтобы твоя выжила, найди какого-то другую семью. Сейчас же? Да. Мамочка, я выбросила. Что случилось? Почему? Выбор, да? Ты чай будешь? Да. А почему у тебя... Почему оно... Боже мой. Мам, я знаю, что ты. Но я тебя все равно буду любить. И чай я буду. Ты выбросила куклу? Да. Все в порядке уже будет.